Простите за начало, я просто дверь закрывала. Всем привет, ребята, и сегодня с вами Ева, и сегодня я вам покажу, где найти эстетичные вещи в Токобо. Сначала мы идем в зимний дом, вот этот вот, но я его так называю. Вот, и тут есть такой поднос, который все, значит, используют для очков. Мы его берем. Так. Вот. Очки я вам потом покажу. И также эстетичная кружка. Ее тоже можно взять. Также тут есть в ванной вот такая вот штучка. Вот. Можно использовать для ключей там и для всяких предметов. Идем дальше. Вот. Дальше мы идем в офис за очками, которые всегда короче, на этот поднос короче, вы поняли, ставят. Ладно, кладят. Короче, вы поняли. Мы идем в офис на 56-й, по-моему, этаж. Если нет, то не, то есть не помню. Да, это тут. Вот, и у вот этой вот тетеньки мы берем вот такие вот очки. Также тут можно взять пенал для школы, ну или для работы. Вот такой вот красивый сиреневый телефон. Котик, калькулятор есть. И также вот такой вот чемодан, который мне очень нужен. Вот так вот. Так. Вот также тут есть бирюзовый телефон. Кстати, сейчас подождите. Сканируем. Это нам обязательно надо. Тут всякие кружечки вы можете. Кошелечки. Ну и вот тут и воду можете взять. Не знаю, зачем она вам. Компьютер. Так, кому бы ему дать? Вот такой вот компьютер. Обычный, офисный. Идем дальше. Также мы идем в больницу. На 2-й этаж. Вот, вот мы можем тут... Зачем? Короче, вы думаете, зачем нам сюда идти? Потому что я вам отвечу, потому что, простите за запинание, вот, я вам отвечу, потому что тут можно взять вот таких вот 2 телефона, и это типа радионяня. Ну, и детские рисунки, которые также можно взять в садике, вот прям такие же. Тут можно взять одежду для малышей, рюкзачки. Ну, если вам надо несколько рюкзаков, я вам потом покажу еще, где взять такие рюкзаки. Вот, потом вот такой вот крокодил, очень клевый. Потом как, ой, вот, как все называют, хаги-ваги на запястье. Берем его. Дальше вот такое вот облачко, очень клевое, мне нравится. Вот, потом можно взять вот такой вот журнал Hello Dead. Ребенка. Ну, если вам нужен с волосами, это вам надо идти в молл, по-моему, на 2-й этаж. Бутылочки, соски. Потом одежду для беременных. Ну и, конечно же, вот такой вот. Это у нас, значит, показывается ребенок. Вот, берем это все. Берем, быстрее иди. Все, и также нам надо взять
радионяню. Ну, телефон, то есть. Берем. Вот. И идем за вторым таким же телефоном. Они, по-моему, есть вот на каждом этаже. Простите за звуки домофона. Ко мне подруга пришла. Да тихо ты тупая. Идем, значит, на другой этаж. На третий. Берем второй телефон. Да ты забрала! Замолчи. Берем второй. Так. Также тут можно найти пульт, но мне он не нужен. Ой. Сейчас она каким-то дедом начала играть. Злата! Потом можно найти вот такую вот картину. Короче, фото. Берем эту акулу. Господи, что это? Вот тут можно еще взять вещи. Такие вот. Вот сейчас я вам покажу. Ой! Да тихо, Злата. Вот сейчас я вам покажу, как... Ну, короче, сейчас покажу. Вот берем поднос на кровать. Его кладем. И ищем очки, которые мы взяли в офисе. Вот это... Куда им поставить, не знаю. Господи, Злата! Да Злата! Не обращайте внимания. Это подруга. Злата! Я не знаю, куда... сделала. Вот, я уже решила, я вот сюда на шкаф поставлю. Потом... Кто сожрал арбуз? Злата! Потом вот сюда рюкзачок. Если что... Ой. Если что, это не все. Нет, я правильно нажала там. Вот. Берем типа радионяню. Типа того. Антисептик. Вот. Вот сюда. Я хочу положить его. Ну, чтобы удобно было. Игрушки вот сюда. Пока 2 игрушки будет. И вот это вот сюда. Пойдемте дальше. Вот, потом мы идем в локацию, вот где горы. Вот эти вот. Мы идем вот сюда. Снимаем одежду с этого манекена. Нажимаем на кнопку. И тут есть... Злата! Вот, потом можно взять вот такой вот рюкзак с жирафом, с облачком. Ну, вот такой вот и... Блин, вот такой вот. Я не знаю, какой взять. С жирафом я не хочу брать. И, кстати, тут костюмы такие прикольные. Да... Вот, наверное, вот этих вот 3 возьму.
Не обращайте внимания. Вот. И также достаем сюда. Злата! Злата! Так, не обращайте внимания, это просто подруга своей, видео смотрит. Кстати, вот такой вот кресло, ой, пуфик авокадик. Его можно поставить там, не знаю, сейчас вспомню, в лифт, вот. Я спальный мешок в мусорку выкинул. Ну, ладно, пуфик. Вот, заберем вот такую одежду, эстетика. Вообще. Также тут... Да блин, что такое с одеждой? Я не поняла юмора. Вот все. Также тут есть опять телефон. Вот. Вот такая вот кружка эстетичная. Что со слаймом? Ладно. И, кстати, это... Вот, я не договорила там то, что я сейчас вам покажу еще, где найти вот кружки с рисунками. Ой. Иди отсюда. Все вот сюда. Вот это тоже вы можете... Господи, да кто звонит мне постоянно? Нет. Ответит. Господи, как... Что это вот кровать? Вот, короче, мне кто-то названивает, то домофон, блин. Я не успеваю на паузу ставить. Вот, и если вы эти кружки, значит, поставите к себе на кухню, то будет смотреться эстетично. Вот, я, наверное, сейчас вот вам кружку одну покажу. И на 10 лайков я буду снимать вторую часть. Вот, кстати, это кружка с солнышком. Забираем. И всем пока.